Стук не прекращается. Во сне ты снова слышишь стук. Все тот же, глухой, ровный, будто знает твой ритм. Но в этот раз ты не подходишь. Просто стоишь и слушаешь. Стук не прекращается. Он будто становится частью комнаты. Частью тебя. И вот ты начинаешь чувствовать, кто-то уже по ту сторону. Он знает, что ты слышишь. И ждет. Этот сон о границах. Ты не пускаешь, но и не уходишь. Ты боишься узнать, что будет, и если откроешь, но уже не можешь не думать об этом. Иногда такие сны – предупреждение. Ты избегаешь того, что все равно придет. А иногда – приглашение. Услышал стук,